получается 20 современных ноутбуков для дежурных частей районных отделов милиции области. Следственная оперативная группа будет использовать ноутбуки при работе на месте происшествия. Ноутбуки на сцену! От имени народного депутата Украины Алексея Валерьевича Журавка. Ноутбуки будут подключены беспроводным удаленным Данной системы МВД Украины. Таким образом, находясь в любой точке нашей области, члены следственной оперативной группы могут подозрительных лица, а также любую номерную вещь относительно нахождения их в розыске. Аналогичным образом можно будет незамедлительно получить или передать фото-видеоизображение с места происшествия для их оперативного использования в раскрытии преступления. В комплексе с этой современной техникой, новой дежурной частью воды области эти ноутбуки для поддержки народного результата Украины а от партии регионов Алексея Журавка значительно улучшит эффективность работы сотрудников милиции. Херсонщины! Еще раз с праздником. Спасибо огромное. Спасибо. Не хотела отпускать со сцены. Прошу аплодисменты. Друзья, с праздником еще раз вас. С праздником вас уже поздравили. И близкие, и друзья, семьи, коллеги. Вас поздравили эм, херсонские артисты, хореографы, вокалисты. Здесь были официальные лица. Все просто замечательно. У нас в гостях была Ирина Резенфельд, которая прекрасно первая для вас. Но интрига сегодняшнего вечера. Кто же сегодня будет хедлайнером нашего концерта? Можно сказать, главным гостем? Я вот эм, хочу, чтобы мне подсказали, все ли все ли готово для этого. Давайте поаплодируем, поплодируем, поаплодируем. поаплодируем.